Мой позывной скин я номер обслуги миномета 120-126 бригади. На момент 24 февраля я вже був военным в составе бригади морської піхоти. выполнял задачі в Николаївській області, в Херсонській області. Після цього був переведен в стрілковий батальйон, де выполнял непосредственно стрелковые задачі. в качестве старшего группы, зама командира отделения и пулеметчика. Первый выход с данным стрелковым батальоном состоялся как бы 90% людей, которые никогда не были на боевых действиях. И, в общем, было немножко типа сложно, но в итоге все справились, со всеми все, все было хорошо. Ну и вышли в полном составе, которыми зашли. Выполняли боевые действия в Херсонской области, это Давидовброд, Лозовое. Белокрынетья, Донецкая область, Маренка. Критические ситуации они как бы появлялись по мере выполнения задач, потому что то там отсутствие связи, отсутствие БК, провизии. Приходилось, вот, например, на Херсонском направлении, мы были на позициях, когда там по 7, по 8 суток не было воды, не было еды. Приходилось ходить без брони. Ну, я брал нагрудник, типа, просто с магазинами, там, с какой-то гранатой. И ходили там по 7 километров и так далее в одну сторону для того, чтобы там набрать себе воды, еды, привезти назад. Я бы сказал бы, что не вывозил, наверное, в какой-то мере каждый, но у всех все получалось, все справились. Все молодцы. Может, данные люди посмотрят интервью со мной, вспомнят свои выхода вместе со мной. Вот, например, наш заезд в Маринку. Это было тоже очень критическая ситуация с самого начала, поскольку ну, задача прилетела спонтанно, надо было открыть посторожный пункт, который ну, в доме напротив, в доме напротив уже был враг. Мы заезжали туда на бронеавтомобиле, с собой ну, полная экипировка была, там у меня был пулемет, патроны, в общем, ну, рюкзаки с вещами, там рации, связь, было все. Но получилось так, что наша машина попала в разрыв от снаряда в воронку носом и стало вот так вот. Ну, от Апарелли до земли было примерно метра четыре, потому что машина длинная, большая была. Ну и вот пошли осветительные мины, мы начали с этой машины вылазить и удалось взять с собой только основное. Там, ну, оружие, то есть и БК в каком-то количестве, в котором мы могли это взять. То есть машина осталась под минометным обстрелом, под осветительными зарядами, в общем, мы не знаем города, не знаем типа тактической обстановки вообще там у нас еще не было смежников тогда знакомых. Ну, мы начали движение типа в, ну, примерно зная, куда мы идем по частному сектору, по, по гаражам типа. Ну, в общем, как-то так. Но ну, в итоге дошли мы до точки того эвака, который там был, свелись там с разведкой 79-й бригады которая доставила нас до пункта выполнения наших задач. Но, в принципе, в таком составе без БК практически и без провизии мы находились там 7 дней, 7 суток. И все эти 7 суток, в принципе, у нас все получилось. Но это зависело 50 на 50, так как 50% людей были уже типа, с пройденными боевыми, имели какой-то боевой опыт, а остальные люди его не имели, от слова совсем. Но, в принципе... Опять же, никого 300-го, 200-го в группе не было. Вышли мы полным составом. Задача, в принципе, была выполнена. Вообще я считаю, что каждая пехотная задача это, ⁇ ну, это критическая ситуация. Конечно, есть контра контраст ощущений. Я это понял еще с самого начала войны. Был такой случай, когда мы из Николаевской области выехали в Одессу. Нам что-то надо было забрать. Точно уже не вспомню, что... И вот типа Николаев, это был город, который был постоянно под обстрелами, типа в нем там, ну то есть по Николаеву падали грады, там ураганы, и Николаевская область велись очень плотные там стрелковые бои, ну, бои артиллерии, и Николаев от Одессы находится в трех часах езды машиной, типа приезжая в Одессу, которая в трех часах от Николаева, ну там просто ходят люди, гуляют, пьют пиво, отдыхают, ну все нормально у них. То есть для меня это был ну, очень такой контраст. То есть люди не понимают, вообще не отдают отчет своим действиям, как бы, ну, не понимают того, что типа война за, за три часа от них. Не так, как раньше, что это была там Донецкая, Луганская область, которая находилась через пол Украины. Ну, я все до сих пор так же само. Но я стараюсь на этом не концентрировать свое внимание. То есть, ну, и мне довольно-таки легко, типа, сублимироваться, приезжая домой в отпуск. Как-то у меня всю жизнь такое отношение было к людям. У меня мотивация — это месть. Месть за, за моих э, павших. ну, я бы не побоюсь так сказать, братьев, потому что были ну, люди в жизни. У меня было два лучших друга, один из которых погиб в Мариуполе, Костя. И... Ну и второй погиб на Красногоровке. Это тоже мой очень близкий друг, Ридик. периодически, ну, сейчас, как, короче, Понятно. у меня, Чувствия. типа, чувство вины, вот у меня чувство вины состоит, потому что была дана возможность желающим полететь на деблокаду Мариуполя, и мы тогда в том месте, где мы находились, там, ну, в темчасовом ППД подраздела, наш состав, э, ну, написал, как бы, заявки, вазов, но а не получилось поехать на деблокаду. Да, воевать, дальше воевать и делать все возможное, чтобы просто набаранить их побольше. Ну вот за этих двух людей типа. Ну, в основном у меня много очень было там всяких ну, сослуживцев и э, друзей, которые погибли. Ну, за этих двух вот у меня постоянно как бы за них такое. После вкуса и осталось. Для меня это война ненависти, война вместе. на данный момент я фотографирую на пленку, ну, на позициях и стараюсь документировать войну на пленку. Вот так вот. Да, и снимаю фильм. Только я надеюсь, что я когда-то его соберу, Потому что очень много фрагментов, очень много видео, снятых снятого материала. Ну, вот. В каком-то из отпусков я этим займусь. На пленку я фотографировал до этого, это было еще хобби до войны, в принципе. А насчет фильма, вот у моего побратыма была камера такая, которая на руку одевается. В общем. И мы на эту камеру начали там документировать всю там нашу жизнь в посадках, короче, что-то там, ну, как бы друг к друг другу там подходить, что-то снимать. Получался, ну, какие-то такие наброски материала. Ну, на эту камеру было заснято, заснято Херсонское наступление, были засняты там бои в Марьинке. Ну, в общем, так случилось, что моя машина на тот момент, в которой эта камера находилась, она сломалась, была отправлена на ремонт очень одному недобропорядочному человеку и камера с этим всем материалом с той машины пропала после ремонта вот вот так вот теперь я снимаю заново ну военным я не хочу остаться хочу свой бар хочу свой бар э, для определенного круга лиц для людей которые интересуются футболом э, для людей которые интересуются там хардкор музыкой Потому что у нас в Украине эта сцена очень ну, плохо развита. И я, например, когда приезжаю там, в какой-то город, я не могу себе найти место, куда бы я с радостью пошел, там, где бы играла такая музыка, которую мне хочется, где бы был такой коллектив, такой, такая атмосфера. Но я считаю, что таких заведений единицы. Поэтому ну, я открыл бы вот свое заведение да, для таких типов, как я.